Добро пожаловать на канал Каосит. В мире, где каждый день приносит новые вызовы и заботы, очень важно помнить о тех знаниях, которые были переданы нашими предками. Это знания, которые проверены временем и которые помогли сохранить многим здоровье и гармонию во многих-многих семьях. Мы продолжаем наш путь в раскрытии скрытых истин о том, как никотин разрушает наше здоровье, и стремимся углубиться в те мудрые советы, которые могут стать нашим спасением в этой борьбе. Утренний кашель курильщика – это не просто симптом, это сигнал, который ваш организм подает, словно предупреждая о скрытой опасности. Этот кашель, знакомый многим курильщикам, становится первым утренним приветствием, заполняющим тишину новорожденного дня. Каждая его волна – это напоминание о том, что легкие, словно древние кузницы, изо всех сил пытаются очиститься от копоти и ядов, накопленных за годы курения. Здесь, на канале Каосил, мы не просто расскажем вам о проблеме, а мы постараемся помочь вам найти путь к избавлению от нее, опираясь на мудрость поколений и современные знания. Ведь здоровье – это наиболее и наибольшее богатство, и его сохранение начинается с маленьких шагов, которые каждый может сделать уже сегодня. Утренний кашель курильщика – это явление, которые знакомые большинству курильщиков с опытом. 8 или же 9 человек из 10, у которых есть длительная привычка к курению, начинают свое утро с приступов кашля. Этот кашель может быть разной интенсивности, но его часто воспринимают как неизбежный спутник курения и очень часто не придают ему серьезного значения. Однако его кашель не возникает на пустом месте. Это сигнал о развитии хронического бронхита. Это заболевание не только неприятно само по себе, но и может привести к серьезным осложнениям, особенно если его не лечить. В мире, где воздух, которым мы дышим, очень далек и не всегда чист и безопасен, и даже не курящие люди очень подвергаются большому риску. Жители больших и малых городов ежедневно вдыхают смесь вредных веществ, таких как оксид азота и серы, а также и пыль. И хотя наши бронхи обладают способностью к самоочищению, в условиях, которые постоянно загрязняют воздух, они уже не могут справляться с нагрузкой, и в результате возникает воспаление, отеки, сужение просвета бронхов и спазмы, что нарушает нормальное кровообращение. Эти процессы могут привести к одышке, к общей слабости и другим очень неприятным симптомам, а в тяжелых случаях и приступам удушья. Воспаление бронхов также увеличивает риск развития рака легких, эмфиземы и сердечной недостаточности. И если к этим уже сложным условиям добавить курение, будь то активные или же и пассивные, ситуация только усугубляется. Постоянное воздействие токсинов, хронические ожоги дыхательных путей горячим табачным дымом – все это ведет к ухудшению состояния бронхов. Не стоит заблуждаться, что легкие сигареты или кальяны менее вредны. Любой вид курения негативно сказывается на здоровье дыхательной системы. Курение и его последствия известны людям уже много-много веков. Хронический бронхит существовал задолго до появления современной табачной индустрии. Археологические находки, такие как древние кальяны и трубки, подтверждают, что вдыхание дыма было известно и уже в далекой древности. В старинных рукописях и на фресках очень часто изображены люди, которые занимаются курением, что указывает на широкое распространение этой пагубной привычки.
Однако в те времена воздух был намного чище, чем сейчас, и масштабы курения были несравнимыми с сегодняшними. Сегодня курение является глобальной проблемой, и даже те, кто не курит, также подвергаются воздействию табачного дыма, будь то пассивное курение или курение кальяна на выходных. Поэтому считать себя вне группы риска только на основании того, что вы не выкуриваете пачку сигарет в день, это ошибка. Мы редко задумаемся о своем дыхании, воспринимая его как нечто само собой разумеется. Но важно обращать внимание на любые изменения в дыхании. Если вы вдруг заметили, что вдохи и выдохи становятся неравномерными, выдох требует усилий, или же появляется кашель с мокротой, это уже повод обратиться к врачу. И чем раньше будет выявлена проблема, тем легче и быстрее будет ее решение. Диагноз хронический бронхит обычно ставится спустя несколько лет после начала болезни. К этому моменту заболевание уже успевает глубоко укорениться, и его лечение становится уже сложной задачей. Однако отказ от курения может значительно облегчить симптомы, а в некоторых случаях и даже привести к полному исчезновению в течение нескольких недель. Вот таким образом утренний кашель курильщика – это не просто неприятный симптом, это уже сигнал о серьезных проблемах со здоровьем. Важно не игнорировать его и принять необходимые меры, чтобы предотвратить дальнейшее развитие заболеваний. Таким образом, отказ от курения должен стать первым и самым важным шагом на пути к избавлению от утреннего кашля курильщика. Следующий важный шаг – это очищение легких от мокроты. Здесь уже на помощь придут ингаляции с использованием эфирных масел и лекарственных трав, таких как душица, чабрец, алтай, мать-мачеха, подорожник и календула. Этот список можно еще продолжать, но уже перечисленные растения обладают очень мощным отхаркивающим и противовоспалительным действием. И хотя ингаляции на травах – это отличное средство, но стоит помнить, что и другие методы лечения, такие как антибиотики и бронхолитики, также требуют осторожного подхода к их применению. Антибиотики хоть и являются одним из величайших открытий современной медицины, но также они могут нанести вред при неграмотном их использовании. Самолечение может привести к тому, что болезнетворные бактерии станут устойчивыми к антибиотику. И поэтому очень важно доверить выбор и дозировку медикаментов лечащему врачу. Не стоит обольщаться, думая, что переход более крепких сигарет на легкие или же замена их на кальян приведут к постепенному отказу от курения. На самом же деле такой подход редко приносит успех. Курильщик может просто начать курить чаще и больше, вдыхая даже больше дыма, чем раньше. Что же касается кальяна, хотя дым через воду действительно становится мягче, но длительность сеанса курения кальяна гораздо больше. Вы можете курить его часами, и 25 граммов табака, использованного в кальяне, эквивалентны по количеству выкуренной вами пачки сигарет. Причем содержание никотина и угарного газа, смол и тяжелых металлов в табаке для кальяна гораздо выше, чем в сигаретах. Например, содержание никотина может быть в диапазоне 2-4%, тогда как в сигаретах его 0,8-3%. Процесс адаптации организма к химикатам в сигаретах – это тоже очень большим является шагом. И одним из страшных аспектов курения является способность организма адаптироваться к тем ядам, которые содержатся в сигаретах. Например, регулярное вдыхание цианида или угарного газа
может привести к тому, что организм начнет терпеть эти вещества, приспосабливаться к нему, вызывая хроническое отравление организма. Это проявляется в постоянном ощущении усталости, головных болях, снижении работоспособности, а также иммунитета и ухудшения общего самочувствия. Организм перестает сигнализировать о вреде, так это бывает при разовом отравлении, и человек может долгое время не осознавать всю серьезность воздействия на организм. А также никотин очень пагубно влияет на клетки мозга. Никотин не только вызывает физическую зависимость, но и разрушает нейронные связи в мозге, что приводит к нарушению когнитивных функций. Исследования показывают, что курильщики имеют более высокий риск развития деменции и других нейродегенерирующих заболеваний. Это связано с тем, что токсичные вещества в сигаретах повреждают сосуды, которые питают наш мозг кровью, и вызывают хроническое воспаление. А также он оказывает никотин риск для наших будущих поколений. Ученые обнаружили, что токсичные вещества из сигарет могут воздействовать на генетический материал, передавая вредные изменения будущим поколениям. Это может проявляться в виде врожденных дефектов, повышенной предрасположенности к онкологическим заболеваниям, а также к другим хроническим заболеваниям у потомков курильщиков. Экономическая сторона вопроса тоже играет большую роль. Помимо прямых расходов на покупку сигарет, курильщики сталкиваются с дополнительными затратами на медицинские услуги, которые связаны с лечением заболеваний, вызванных курением. Исследования показывают, что затраты на здоровье курильщиков значительно выше, чем у некурящих людей. В долгосрочной перспективе, чтобы бросить курить, это не только шаг к улучшению вашего здоровья, но и значительная экономия денежных ваших средств. После отказа от курения ваш организм немедленно начинает процесс очищения легких. Этот процесс длительный и может занять от нескольких месяцев даже до нескольких лет, в зависимости от того, как долго и насколько интенсивно человек курил. У кого-то очищение пройдет незаметно, у других же могут появиться неприятные симптомы, такие как неприятный запах изо рта, кашель и выделение мокроты. И каждому организму требуется свой рецепт очищения. Но есть и универсальные способы, которые могут помочь в этом процессе. Для тех же, кто не испытывает сильных неприятных ощущений после отказа от курения, прогулки по хвойному лесу и легкие пробежки могут стать отличным помощником в очищении легких. Лук и чеснок тоже хороши в этом деле. Они способствуют отхаркиванию мокроты. Например, можно натереть лук на терке, затем смешать с небольшим количеством сахара и настоять в теплом месте. Получившийся сироп принимать по 1 чайной ложке перед едой в течение недели. Для курильщиков со стажем ингаляция и баня очень станут надежным союзником очищения легких. Для ингаляции можно использовать травяные сборы с можжевельником, хвоей сосны, пихты, листьями дуба, эвкалипта, ромашки и смородины. Ингаляции проводят с помощью ингалятора или же просто дышать паром от заваренных трав. После процедуры рекомендуется избегать разговоров, а также не выходить на улицу в течение хотя бы получаса. Полезно также посещать баню с использованием веников из пихты, дуба или же березы, добавляя в парилку масла хвойных растений. Такая баня не только очищает ваши легкие, а также укрепляет весь организм. А также мы не забываем о физических нагрузках и дыхательной гимнастике. Аэробика, тренировки в зале или же плавание могут намного ускорить процесс очищения ваших легких. Дыхательная гимнастика также очень будет полезна. Глубоко вдыхайте,
Задерживайте дыхание и не выдыхайте небольшими порциями, повторяя это несколько раз в день. Если вы еще не бросили курить, сделайте это как можно скорее. Берегите свое здоровье и помогайте своему организму быстрее очиститься от последствий вредных привычек. Будьте здоровы! И продолжая тему отказа от курения и очищения организма, очень важно помнить, что решение избавиться от никотиновой зависимости требует не только силы воли, но и комплексного подхода к поддержанию своего организма в хорошем тонусе. И вот несколько дополнительных шагов и рекомендаций, которые вам помогут на пути к здоровой жизни без сигарет. Отказ от курения – это серьезный стресс для организма, и поэтому очень важно позаботиться о своем психологическом состоянии. Расслабление и управление стрессом помогут вам избежать возвращения к вредной привычке. Практикуйте медитацию, дыхательные упражнения или же займитесь йогой, чтобы снизить уровень стресса. Кроме того, чтение мотивирующей литературы и просмотр фильмов о вреде курения также могут укрепить вашу решимость. После отказа от курения очень важно следить за своим рационом. Курение снижает аппетит, и при отказе от сигарет некоторые люди начинают переедать, при этом набирая лишний вес. Старайтесь включать в свой рацион больше фруктов, овощей и белковых продуктов, которые помогут организму быстрее восстанавливаться. Клетчатка, содержащаяся в свежих овощах и фруктах, также может ускорить очищение легких и других ваших органов. И вода – это важнейший элемент для очищения организма. Пейте не менее 1,5–2 литра воды в день, чтобы ускорить выведение токсинов. Зеленый чай, содержащийся антиоксиданты, также поможет вам в этом. Избегайте крепкого кофе и алкоголя, так как они могут вызвать желание вновь закурить. Как уже мы упоминали ранее, регулярная физическая активность играет ключевую роль в восстановлении организма после отказа от курения. Аэробные нагрузки, такие как бег, плавание или же велосипедные прогулки, помогут укрепить дыхательную систему, а также улучшить общее состояние здоровья. И чем активнее вы двигаетесь, тем быстрее ваш организм избавляется от последствий курения. Не забывайте, что общение с теми, кто также борется с никотиновой зависимостью, может стать очень мощным стимулом на пути к здоровому образу жизни. Присоединяйтесь к онлайн-сообществам, группам поддержки или же специальным программам, которые помогут вам преодолеть трудности и найти мотивации в общении с единомышленниками. Если вы решили отказаться от курения, но столкнулись с рецидивами, не вините себя. Каждый шаг на пути к здоровью очень важен. Попробуйте сократить количество выкуриваемых сигарет постепенно, а затем откажитесь от них полностью. Помните, что каждый день без сигареты – это уже победа, и даже небольшой срыв не должен возвращать вас к прежней пагубной привычке. Ваша жизнь без сигарет – это шанс на здоровье, на ваше долголетие и новый уровень качества жизни. Очищение легких, улучшение состояния кожи, увеличение выносливости и нормализация психоэмоционального состояния – это лишь малая часть того, что вы обретете, оставив курение позади. Начните с небольших шагов, и вскоре вы почувствуете, как ваш организм возвращается к своему естественному состоянию здоровья и гармонии. По теме отказа от курения и очищения организма накоплено сегодня очень много информации, включая медицинские исследования, советы экспертов, а также практические рекомендации. И вот мы сегодня дадим основные аспекты, которые могут для вас быть полезны. Физическое влияние курения и отказ от него – это прежде всего действует на возрождение ваших легких. Курение приводит к накоплению смол в легких и других токсинов в легких, и чтобы вызвать хронический бронхит, эмфизему, и также повышает риск развития даже рака легких.
После отказа от курения легкие начинают постепенно очищаться. Этот процесс может занять от нескольких месяцев даже до нескольких лет, в зависимости от вашей привычки и длительности интенсивного курения. В первые недели наблюдается усиление выделения мокроты. Это естественная реакция организма на восстановление функций и легких. Какие же есть методы для очищения организма после отказа от курения? Это прежде всего увлажнение и детоксикация. Это питье большого количества воды поможет вам вывести токсины из организма намного быстрее, а также зеленый чай и травяные настои очень полезны для детоксикации. Не забываем о физической активности. Аэробные упражнения, бег, плавание намного улучшат вентиляцию легких и поспособствуют их очищению. Используйте ингаляции. Это эфирные масла, эвкалипт, мята, многих трав, ромашки, душицы. В ингаляциях помогут очистить дыхательные пути и уменьшить их воспаление. Также не забываем о психологических аспектах. Мотивация, найти личную причину для отказа от курения – это уже первый очень важный шаг к успешному преодолению зависимости. Это может быть забота о здоровье, о желании улучшить свой внешний вид, а также экономия денег и так далее, и так далее. Поддержка друзей и семьи или же участие в групповых поддержках помогает сохранить мотивацию и более легко преодолеть трудности в процессе отказа от курения. Никотозависимая терапия – это жевательные резинки, пластыри и спреи из никотина помогают снизить симптомы отмены и постепенно отвыкнуть организм от никотина. Препараты, такие как ваниклин и бипропион, могут быть назначены врачом для снижения тяги к курению и облегчения симптомов курения. Когнитивно-поведенческая терапия помогает изменить поведение и даже ваши мысли, которые связаны с курением, а также разработать стратегии для предотвращения рецидивов. Через несколько лет после отказа от курения риск сердечно-сосудистых заболеваний, а также возникновения онкологических заболеваний значительно снижается. Курение также ухудшает кровообращение и ускоряет старение кожи. После отказа от курения кожа начинает очищаться и восстанавливаться, становится более упругой и внешне видной и здоровой. После отказа от курения многие люди отмечают улучшение обоняния, а также вкусовых ощущений, что тоже связано с восстановлением рецепторов. Существуют горячие линии и мобильные приложения, которые предлагают поддержку и мотивацию для тех, кто хочет бросить курить. Присоединение к форумам и группам в соцсетях также помогает делиться опытом и находить поддержку среди тех, кто проходит через похожие трудности. Эти аспекты могут помочь вам лучше понять процессы отказа от курения и что происходит с организмом во время этого периода, помочь вам усилить аргументацию и показать, что отказ от курения – это не только вопрос здоровья, но и будущего благополучия, как физического, так и экономического. И самое ценное, что мы имеем, это наше здоровье. Оно как хрупкий хрусталь, способный треснуть от любого неосторожного шага, но трудно восстанавливаемый после утраты. Каждый вдох, который мы берем, должен быть пронизан чистотой и жизненной силой, которые нам подарила природа. Порой мы сами становимся разрушителями этого бесценного дара, который создала преграды на пути к нашему благополучию. Отказ от курения – это не просто шаг, это целое путешествие к возрождению. Пусть же этот шаг станет началом нового этапа, где каждый день вы чувствуете, как ваше тело восстанавливается и укрепляется. Помните, что здоровье – это не просто отсутствие болезни, это гармония и сила, которые нужно беречь и поддерживать.
Дышите полной грудью, цените каждое мгновение. Когда ваше дыхание становится легко, и знайте, что ваше здоровье в ваших руках. И пусть каждый новый день будет шагом к крепкому здоровью и гармонии. И пусть ваш путь будет наполнен светом и силой, чтобы вы могли идти вперед без оглядки назад. И закрывая эту страницу, я приглашаю вас в новое открытие в следующем выпуске, где нас ждут новые открытия и бесценные знания. Спасибо, что остаетесь с нами на канале Каосил. Подписывайтесь и делитесь этими знаниями с близкими, с друзьями, а также ставьте лайки, чтобы поддержать наше путешествие в мир природной мудрости. Пусть каждый ваш шаг на этом пути принесет вам только здоровье, радость и осознание того, что в мире есть место для гармонии и простоты. До новых встреч, друзья! Берегите себя и будьте здоровы! А с вами был Сергей на канале Каосил. До новых встреч!